Всем привет! Это Геленджик. Сегодня суббота, 13 июля, начало 11-го. Мы с вами в начале улицы Курзальной. Вот прямо уже выходим на море. Сегодня очень сильные порывы ветра. Вот выбрала сейчас промежуточек между порывами, чтобы поздороваться. Сегодня будет очень жарко. Вот среди этих двух стихий нам надо как-то умудриться искупаться. Из двух бед выбираем обед. Давайте-ка мы сначала с вами зайдем в столовую и посмотрим, чем кормят, как кормят, кормят ли и вообще. Вон, смотрите, целая плеяда машин, и конца и края не видно. Все приехали на море. Вот сюда по Революционной пойдем в столовую СССР. Народу еще не очень много, время для завтрака уже прошло, для обеда еще не наступило. Тут работают вентиляторы, должно быть прохладно. Так-то всего много, красиво, живописно. Смотрите, какое разнообразие одних рыб. Выглядит все довольно аппетитно. Выпечка. Здесь получится. Просто положить. Тут такие супер десерты. Тут же рядышком киоск с пивом. Смотрите, кукуруза подешевела, была 150. Все, покидаем столовую, поели, можно и поспать. Афишечка. Кто к нам тут приезжает и зачем?
Смотрите, какое очарование. Все в панамочках. Все как положено. Вот сейчас через вот этот скверик наш будем заходить на набережную. У нас очень сухо. Дождей не было не знамо сколько. Смотрите, деревья в каком состоянии. Все облетело. Бедная листва вся облетела. Одинокие листики. Очень одинокие. Фонтаны, конечно, не работают. Очень большой наплыв туристов. Воду экономят. Выключают и днем, и вечером. Вчера выключили в 10 часов. О, какое ветрище чувствуется. Новые паруса. Додо пицца. Ну, тут народу побогаче, да? Сейчас пройдем через пляж 2К24, посмотрим, как там дела. У нас стоит несвойственная даже побережью жара. Воздух 32, вода 26. Море очень теплое, очень комфортное, но даже оно уже не охлаждает и не сбрасывает температуру воздуха. Очень жарко в Геленджике. 32-34. Вот следующие 3 дня ожидаем до 36. С одной стороны, вроде как поадаптировался организм. Но, наверное, температура все-таки экстремальная. Потому что тут разговаривали с водителем скорой. Он сказал, что вызовов много и днем, и ночью. Вот в 11 часов приглашают на пенную аквадискотеку. Некоторые шезлонги еще пустые, но не обольщайтесь. Просто народ еще не подтянулся. Напоминаю, времени 11 час, поэтому любители поспать еще не здесь. На самом-то деле уже, конечно, народу очень много. Вот смотрите, у воды все уже занято. Даже не протолкнуться сквозь людей. Не пробиться и к воде-то, милые мои. Такое небо.
Маленький штормик. Вон там далеко-далеко зеленый матрасик убежал от хозяина и путешествует самостоятельно. Пожелаем ему счастливого пути. Тут сейчас можно каждый день наблюдать такую картину. В ближайшие 4 дня будет ветер только усиливаться. Море, наверное, поостынет, но сейчас вода очень теплая, просто очень. А вот и отправляются следующие экстремалы на нашей гидротаблеточке. Ребята, кто хочет на таблетку, подходите поскорее, не стесняйтесь. И на бананчик у нас также продолжается набор в группу. Чем быстрее вы записываетесь, тем быстрее мы вас отправляем. Подходите, пожалуйста, заранее. На пляже Дельфин тоже народу немерено. Вон туда, чем ближе к центру, тем больше, больше и больше.